в разогретую сковородку наливаем оливкового масла 2 ложки столовые кладем зубок чеснока и выливаем помидоры солим убавляю огонь маленький делаю и оставляю готовиться минут 10 Накрываем крышкой. Готовим первые 10 минут под закрытой крышкой. Добавляю горького красного перца немножко. Это уже по вкусу, кому как нравится. И ставлю готовиться каракатицы. У меня маленькие каракатицы, 50 грамм э, каждая. Так что я взяла на две порции 4 каракатицы по 50 грамм. Это 200 грамм. и ставлю соус петрушки и пасту в этом случае я варю лингвины соус уже почти готов он становится все вот так гуще Добавляем пасту готовую, сваренную альденте в соус, перемешиваем.